Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Воздушный змей. Солнышко светит ярко. Пеппа с семьей гуляют в парке. Они будут запускать змея. Джордж будет запускать змея первым. Джордж бежит изо всех сил. Но змей не взлетает. Джордж, ты все делаешь не так. Ты медленно бегаешь. Смотри, как надо. Пеппа бежит изо всех сил. Но змей все равно не взлетает. Змей не может взлететь без ветра. Как бы вы ни бегали. Придется подождать, пока подует ветер. Смотрите, ветер подул. Если ветер дует, то змей может взлететь. Ветер довольно сильный. Даже очень сильный. Джордж! Спасибо, папа. Папа-свин держит змея. Ура! Выше, выше! Папа-свин умеет управлять змеем. Ого! Да, я неплохо разбираюсь в этих штуках. Осторожно, деревья! Как бы змей не запутался. Не волнуйся, я знаю, что делаю. Ну вот, змей все-таки угодил на дерево. О, нет! Нет, Джордж. Сейчас папа его снимет. Ура! О, да. Осторожно, там большая лужа. Пеппа и Джордж любят прыгать по лужам. Можно нам попрыгать? Можно. Нет, не хочу, чтобы вы перепачкались. Это дико. Будь осторожен, папа-свин. Я знаю, что делаю. Папа, свин, осторожнее. Еще немножко, папа. Папа, свин, ветка тебя не выдержит. Ерунда. Не такой уж я и тяжелый. Вот. Ура! Папа-свин достал змея. Ой-ой-ой, какие же все грязные. Это просто грязь. Хорошо, что папа-свин не ударился и смог снять змея с дерева. Ура! Мама, раз мы испачкались, можно нам попрыгать? Думаю, можно. Грязнее вы уже не станете. А вот папе свину не мешает умыться. Пеппа и Джордж любят прыгать в лужи. Мама и папа тоже любят прыгать в лужи. Все любят прыгать в лужи. Прыгать в лужах так же весело, как запускать змея. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.
Пеппа Пиг.